Друзья, всем привет из королевства. Я хочу сегодня рассказать о моем опыте жизни в деревне, но вообще в горах. Не то, что даже это деревня, вот где я нахожусь. Почему я хочу рассказать? Потому что всегда я хотел пожить в деревне. Я всегда мечтал пожить в горах, где нет людей, где нет машин, не слышно никаких мотороллеров, которые меня раздражают, где я живу на побережье. Здесь должны по сценарию выбегать собаки Мастино, Неаполитано. Давайте посмотрим, какую баню сделал Артем. Да, тоже, кстати, сам построил. Тут кошки всякие бегают. Вот тишина какая, да? Птицы. И вот такая терраса, да? С таким видом. И это такая мечта она была, вот она осуществилась, меня пригласили пожить лето вот в горах. И вот я хочу рассказать, что иногда мы мечтаем о чем-то, но мы это не попробовали. То есть она как остается мечтой такой нетронутой, но всегда есть какие-то плюсы и минусы. Потому что вот сколько я живу, вот я сразу хочу сказать, плюсов огромное множество, просто очень много плюсов. Вот с чего я начал. Это тишина, потому что она меня, вот соседи, где я жил, да, в городе, надо мной, все это слышно, кто-то ходит, эти мотороллеры, ну хорошо, мотороллеры, там я поставил пластиковые окна, стеклопакеты, и этого уже не слышно. Но надо мной все равно ходит, это все, так, вы знаете, как в Испании строят, все это очень слышно, все это, от этого уже никуда не денешься, да, вот это уже изоляцию, шумоизоляцию потолка не сделаешь, если эти соседи сами не сделают. Поэтому это огромный плюс, да. Вот это первое, на что я обратил внимание, когда переехал, это была тишина вообще, вот просто вот такая вот пронзительная тишина. Слышно, вот как листья там шуршат, или какие-то птицы, если есть, или вообще ничего не слышно, или дождь. Представляете, когда дождь, как красиво, как приятно слушать дождь. Правда, он не так часто здесь бывает. Вот смотрите, вот ты защищаешь всегда, говоришь, что как классно жить за городом, вообще в горах. Но ты можешь назвать какие-то отрицательные, что они же есть, что-то отрицательное? То скажи, только положительно не может быть. Или ты просто неправду говоришь. Есть же отрицательное. Вот давай, что-нибудь отрицательное в жизни в горах. Ну, для меня только положительные. Есть отрицательные мелочи, то это от места зависит. Ну, допустим, вот то, что интернет скоростной далеко не везде можно подключить. Вот у меня мобильный, допустим, интернет. Вот, провод до меня не дотянуть. Это минус. Незначительный. Остальное все плюс. Машину надо хорошую, полноприводную желательно, чтобы быстро ездить. Давай быстрее, быстрее доставай самогон. Спрячь его, прячь быстрее. Смотри, Артем, это что Горгос? Это что такое? Пиво тут варят. Пивоварня? Пивоварня. Частная пивоварня маленькая. А когда же ее попробовать можно? Я уже хочу. Среди гор здесь, да? Вон озеро видно. Или это как? Водохранилище Гладолеста. Да? Оно как называется? Вон оно.
да, вот это плюсы тишина, свежий воздух, и никаких людей нет рядом, потому что я живу не... Это не деревня, до деревни здесь, если на машине ехать, ну, наверное, минут, скажем, 10 на машине, или там пешком полчаса надо идти до этой деревни. Поэтому здесь ничего не слышно, но минусы тоже есть. Как и у всего. И поэтому вот, когда мечтаешь, ты об этом не знаешь. Во-первых, какие минусы? Ты привыкаешь, когда живешь в городе, ты привыкаешь, ну, лично я так. Я привык, я не знаю, что мне захочется там поесть или там что-то завтра. И я всегда покупал на один день. Я покупаю, ну, максимум на 2 дня. Там купишь что-то, и если тебе что-то захочется, ну, какие проблемы, вышел и пешком дошел до магазина, вот что-то тебе захотелось, мороженое, там, я не знаю, или белого вина к ужину, да, и пошел и купил. Когда ты живешь в горах, это надо, эти желания, их как-то надо просчитывать, я не знаю, как-то просто к этому надо привыкать, вот к этому ритму жизни. Потому что, может быть, кто-то так и живет, даже и в городе. Да? Наверняка так люди живут, которые покупают на целую неделю. Заросли леса. А зимой здесь? Зимой вообще здесь заморозишься, наверное. А зимой тут не был, не знаю. Но летом тут прохладнее, чем повыше. А вот домик, смотри какой. Новый, кстати, похож. Ну вот скажи, он же без документов тоже построен. Стопудово. Как и все здесь. Ну да. Ты знаешь, что мне напоминает вот эта тропа? Это очень похоже на путь Сантьяго, который я иду. Ты путь Сантьяго не хочешь пройти? Пока нет. Класс. Вот, ну, как бы у меня так не получается пока что. Потом еще какой минус. Когда вот где я живу, здесь как бы до деревни хорошая асфальтовая дорога, но от деревни где-то несколько километров идет вообще такая, в общем, бездорожье. А у меня машина низкая, поэтому это еще один минус. Как бы ты понимаешь, что ну, на ней можно проехать, но сердце кровью обливается, потому что тут камни, все, и ты крадешься как партизан вот, по этой дороге. Вот, следовательно, машину, если здесь жить, машину нужно покупать такую, все-таки внедорожник какой-то высокую, как минимум паркетник. Вот. Что еще? Со временем ты понимаешь, что, например, с друзьями встретиться тоже не так просто. Потому что, ну, как бы, когда ты живешь в городе, ты этого не замечаешь. Тебе позвонили, ты свободен, да, сейчас выйду, кофейку выпьем. С друзьями встретился. Или даже что-то по работе, что-то куда-то надо съездить, и, там, подъехать, без проблем. Здесь это, ну, прям такая целая история получается. Нужно... Значит, ты все время здесь по-деревенски ходишь, надо, значит, одеться, сесть в машину и доехать. Это, ну, до Аликанте где-то час. Представляете? Целый час надо ехать. Вот это не просто так попить кофе. Вот где нужно баню делать. Из парилки сразу выходишь, сразу сюда. Вот вам 2 Орда.
Бениарда, а там вот водохранилище Гвадалестовское. Да? Видно? И деревенька. Сейчас мы попробуем здесь кофе или пиво, или чего-нибудь. Конечно, банк, пожалуйста, банк. Это самый такой показатель, что это серьезная деревня. Серьезно. Ну просто посмотри, какая тишина. И это лето. А зимой тут вообще, наверное, даже машин не будет вот этих. Очень сейчас, она очень, Мне? это очень живая. Вон, смотри, такой, видишь? Ну слушай, знаешь, когда меня спрашивают, вот я что-то предлагаю какие-то вот, и сам вообще думаю, купить вот в такой деревне какую-то маленькую квартирку, да? Вот, мы здесь. И вот всегда я думаю, или меня спрашивают, а что там делать? Вот ты купил, вот да, ты здесь живешь, что здесь делать? Вот что ты каждый день будешь делать? Вот ты проснулся, и вот эта тишина, отдохнул в тишине, а дальше что? Оета де Блат. Оета де Блат? Да. Это типа между супом и кашей, да? Да, это Там кашу. чечевица или что там? Кашуп. Ну, Кашуп такой, каша, суп. Кашуп. ну что там, чечевица, Ну, это такая мешанина, там, да, горох, там, мясо есть. колбаски, эти. А надо попробовать, кстати, надо. Это же только отсюда, именно вот такое. Это и типично. типично этой долины, больше нигде, только здесь. В ноябре проходит неделя праздника, как бы такой. Это каши. Да, этой каши, и во всех ресторанах там ее подают. Заказали мы. Рассказать, что мы заказали? Заказали 2 хвоста бычьих. Сейчас мы будем дегустировать бычьи хвосты, там с каким-то гарнир, все, и пиво, оливки, все как полагается в деревенских ресторанах. Buen provecho. Muchas gracias. Muchas gracias. ¿Cómo se llama eso? Esto es un revuelto de tomate con aceite y esto alioli para mezclar con el pan tostado. Genial. Os gustará. Muchas gracias. Давай. Сначала ты отпробуй. Я еще хлеб не ем, но когда его приносят с алиоли, Алиоли это уже не хлеб просто. и томатами, которые причем домашние, и то, и другое, я не могу не есть хлеб. Поджаристый хлеб. Да, дела. Тушек поджаристый. И превращается обычный хлеб в целое блюдо. Да? Вот с этим, смотрите, смотрите, как вкусно. Смотрите, как это вкусно растекается. И все еще запиваешь это диетическим пивом. Да? Оно же диетическое. Да, бескалорийное вообще. Pueblo. Este es de manzanilla verde, ¿vale? Está un poco más fuerte. Y este es de arbequina, es un aceite más suave, ¿vale? Muchas gracias. Что-то еще Это надо. булочки какие-то. Выглядит вкусно. Пахнет рыбой. Как это называется? Охалдры. Охандры? Это как это он сказал. Короче, вот это вот слоеное тесто. Очень люблю слоеное тесто, кстати, очень вкусно. И вот сверху вот это что? Это похоже на... Ну что, посмотрим. Очень вкусно. Es un postre, ¿no? Esto es tarta de almendra y esto tiramisú. Ah, tiramisú. Se hace aquí. Es casero. ¿Se Lo hace aquí? Sí, lo hace Juanjo. Y este es de... Tarta de almendra. Vamos a probar también. Esto es rabo de toro. Хвост. Вот хвост, бычий хвост. Хвост вообще. Muchas gracias. Ну давайте попробуем сейчас, что такое хвост, бычий хвост. Ну я один раз уже пробовал, поэтому я Артему порекомендовал. Вот. Это когда говорят просто бычий хвост, ну человек представляет себе, ну хвост, да, хвост, а там что, одни кости.
А здесь вот оно такое мясо очень нежное-нежное. Это да. Мясо нежное. Очень нежное. Hemos puesto una bolita de helado de mantecado. Muchas gracias. ¿Queréis hielo con el café? ¿Con el café con leche queréis hielo? Потом. Днем здесь всякие мухи, комары, ну, комары ночью, а днем мухи. Поэтому здесь обязательно надо везде сетки, ну, хотя и в городе тоже, но не так. Здесь, сами понимаете, для этих комаров и мух ты тут единственная добыча вкусная. Поэтому здесь надо это везде обязательно ставить эти москитеры, да, по-испански. Лично мне, ну, очень нравятся горы, да, очень нравятся горы. Но когда ты живешь на море, вот опять же я говорю, ты не обращаешь внимания на то, что очень легко, просто вот опять же, захотелось искупаться в море. Сел в машину, и 20 минут от моего дома на машине, 20 минут, очень хороший пляж, я доехал и искупался. Никакой истории. Здесь, чтобы искупаться, это нужно, ну, прям запланировать поездку такую, поездку куда-то надо времени. То есть, ну, понятно, я для себя раньше думал, ну, как бы детей нет, и все, конечно же, людям с детьми здесь, ну, невозможно, это сразу, понятно, что нет. Потому что их надо водить в всякие детские сады там и, не знаю, какие-то куча всяких историй, поэтому нет. Я думаю, ну а для меня норм. Оказалось, что тоже не так все просто, потому что когда ты живешь в городе рядом с морем, ты не замечаешь тех деталей, которыми ты пользуешься каждодневно. И тебе кажется, вот в горах, вот в горах, а ты понимаешь, что этих деталей ты не будешь иметь в горах. Вот, ты будешь иметь другие вещи, другие плюшки, другие положительные стороны. Очень много положительных сторон. Поэтому вот я, скорее всего, я думаю, что либо для меня, вот так как я сейчас живу, это просто отдельный дом, вот вокруг никого, ничего нет, но все-таки это либо иметь такой дом на выходные, да, на лето, на выходные, либо если жить, то ну, прям рядышком с деревней, прям рядом, чтобы была деревня. Да? И может быть даже вообще в деревне, просто домик, дом в деревне. Да? Знаете, как Casa de Pueblo называется. Это прям здание, ну, небольшое двух- или трехэтажное здание, рядом сразу идут, типа бунгало. И на постеры, так сказать, на сладкое, третье, на сладкое. Это из альмендрос. Альмендрос на русском языке это, что это? Миндаль. И кофе с тортом из миндаля. Сейчас покажу. Выглядит шикарно. Сейчас посмотрим, как это на вкус. С какой-то. Очень вкусно. Они, кстати, здесь делают. Он сказал, что они сами здесь делают. Вообще молодцы, очень молодцы. Я под видео, кстати, поставлю ссылку на это место с адресом. Надо с них какой-то процент взять. Бутылку алкоголя просто из стопки вот на стол принесли и типа пейте сколько хотите. Давай еще на пару часов остались. Еще бы добавки дайте еще. Нам не принесли. Ерба. Микстурка. Но мы здесь тогда заснем тогда прямо за столом. Эй, отведай из моего бокала. Микстурка. Да, вот так вот. Чтобы она маленькая деревенька была, там, ну, был все-таки какой-то там банкомат, какая-то аптечка была, и там минимальный какой-то супермаркет вообще, ну, громко звучит супермаркет, просто магазинчик сельский, да, чтобы молоко купить там, и вот такие вещи. Либо вот еще очень важный минус. Здесь нет интернета.
Мне очень нужен интернет. И я внутри, вот когда дома, только Wi-Fi. Да? А этот Wi-Fi, он тоже от мобильного, то есть мобильный интернет. То есть это не, конечно же, не фибра и вообще никакие эти провода здесь не доходят. Вот так. Поэтому всегда надо, прежде чем, вот я к чему вообще разговор веду, прежде чем что-то покупать, нужно попробовать. Вот у меня там мечта она была, вот и я мечтаю, а не мечтаю, мусолю, это так, такое сладкое такое представление. Вот прежде чем что-то потом купить, когда появились там, скажем, свободные деньги, и реализовать быстрее, надо сначала пожить, попробовать, чтобы потом не подумать, блин, зачем я в это вписался.